Прекрасный праздник, День Победы. Победа страшна той войне, где погибали наши деды, чтоб счастье жило в их семье, чтоб не боялись жены, дети, что враг пройдет по их земле, чтоб помнили и знали внуки, что счастье в мире на земле, чтоб ненависть и зло остались там 75 лет назад и никогда не возвращались на нашу землю в мирный сад. О чем мечтали наши деды, оставшись в страшной той войне? В чистом небе, теплом хлебе и вечном мире на земле. Салют взрывает тишину, пройдет красным небе синим. Но прошедшую войну не забывается Россия. Мы знаем, что родная Русь своих героев не забудет. Во славу им сегодня пусть, рвучит тысяча орудий.